Здравствуйте. На улице первый день весны, 1 марта. Наблюдаем на улице Межлаука, дом 4/1, такую квартиру, такую ситуацию. В то время, когда газ очень дорогой, мы отапливаем атмосферу. В том году здесь трижды производился ремонт труб, поставили голые трубы. В результате мы видим картину: везде снег, а теплотрасса у нас, где проходит, обогреваем атмосферу. Где делался ремонт, вырезались старые трубы гнилые, которые были в изоляции. Сейчас положили здесь голые трубы без теплоизоляции. В результате мы греем. Что мы греем? Атмосферу. В то время, когда газ очень дорогой. А население, народ платит за это все. Можно без карты определить, где идет теплотрасса. Вот дом Межлаука 6/1. Вот Межлаука 4/1. Мы видим, где идет теплотрасса. Наши денежки, которые мы платим за отопление, уходят на ветер. Вот теплотрасса пошла туда. Вот теплотрасса пошла на ТРП. Наши денежки уходят на ветер. Неужели раз сделать при нынешней технологии, поставить пластиковые трубы, чтобы не гнили, утеплить и забыть про эти вопросы? Либо делать мини-котельни. Зачем такие площадя, такое все прогревать, если надо греть только квартиры? Вот теплотрасса пошла. Маршала Жукова 5/2. Вот теплотрасса видно, как идет. Везде снег, где теплотрасса, снега нет. А люди в квартирах меняют окна, утепляются, мерзнут. А зато мы обогреваем землю. Лужи стоят. Вот холодно. А здесь, где идет теплотрасса, лужи с водой. Газораспределительный, теплонагревательный какой-то их комплекс. Сейчас подойдем, посчитаем, что там. Вот вода стоит. Очень богатая Украина. Видно, где идет теплотрасса, да? Греем мы. КП Харківські теплові мережі, Фрунзенський филиал, ТРС 4/3. Вот от него идет насосы, подают горячую воду, отопление.
И видно, где проходит теплотрасса. Хотелось бы, конечно, чтобы навели порядок, сделали раз, наши деньги не уходили на ветер.